«Победа одна на всех». Под таким названием артисты эстрады выступили в городском парке. Несмотря на переменчивую погоду, посмотреть на шоу собралось немало зрителей. Они дружно подпевали артистам и наслаждались праздником. А в бриллиантовом цирке праздничный концерт «Святая Победа» посвятили памяти заслуженной артистки России и Якутии Марфы Колесовой-Расторгуевой. На одной сцене под открытым небом артисты цирка и семья Колесовых спели песни военных лет и показали цирковые представления. А днем ранее они угостили своих зрителей полевой кухней. Самое главное, чтобы помнили, особенно молодежь, тот подвиг, который совершили наши деды, прадеды во время Великой Отечественной. Огромная вам благодарность, низкий поклон от творческих людей нашей республики. В республике это отличительная черта. С умением достойно провести праздник для жителей. Очень прекрасное мероприятие. Ну просто активность жителей поражает. Это очень здорово.